Оце надо было так взбодрить меня с самого утра. Всем привет, вы на канале Guard.ua. Итак, что же нам сегодня бог рандома принесет? Я тут, в принципе, вижу Лича, я вижу, здесь есть, в принципе, кучу богов. Энигму, есть золотые мехи, кстати. Золотые мехи. Золотые роллы есть. Не знаю, я хочу попробовать на нежить, если честно, поиграть. Тут есть Лич, есть Спектра, но я больше всего верю в Лича. Плюс тут есть Зевс, в принципе, можно будет поставить. Короче, давайте попробуем сегодня сыграть на нежити. Правильно? Правильно. Поэтому, ребят, присаживаемся все поудобнее. Всем приятного просмотра, кто будет смотреть. Всем приятных снов, кто будет засыпать. Всем приятного аппетита, кто будет кушать. А кто работает, то всем хорошего, продуктивного дня. Итак, настроение у меня отличное. 2 агра. Ну, блин, не знаю, насколько профитно брать 2 агров. Как по мне, ну, в принципе, можно, я думаю. Можно, потому что, может быть, они накинут какую-то свою способность, и она будет более-менее импактной. Имею в виду на какого-то персонажа. Допустим, мне сейчас придет Тинкер условный, да, и Огр накинет, соответственно, туда свою способность на этого Тинкера. И Тинкер 2 раза закастует свои ракетки. В принципе, это будет импактово, поэтому, короче, куплю Огра. Пусть пока будет этот Огр. А еще я думаю, брать перчатку или не брать перчатку. Убийца со старта. Надо было, наверное, все-таки Мирану взять. Мне, кстати, боги у полуорки идут неплохо. Короче, перчатку возьму. И возьму минус 6 брони. Перчатка, она пригодится, потому что всегда, ну ладно, в большинстве случаев всегда есть кто-то, кто возьмет суммон. Но, допустим, сейчас там есть орк-охотник. И поэтому моя перчаточка с удовольствием будет кушать этого кабанчика призывного. Правильно? Правильно. Поэтому вот, взял перчатку. Взял перчатку, погнали. Погнали. На самом деле, реально хочется на нежить их сыграть. Хотя это довольно-таки Ого! А мне это нравится. Мне это такой этот расклад очень нравится. Капля. Ну, кстати, я могу взять каплю. Она, в принципе, может какую-то нормальную способность стырить, если, конечно, повезет. Если стырить нормальную способность, то, в принципе, это реально будет импактовый предмет. Реально будет импактовый предмет. Хочется и мехов как бы оставить, а хочется не оставить. Есть банши. Ну, я думаю... Ладно, сейчас посмотрим. Если выиграю раунд, то куплю банши. Если проиграю, то, соответственно, продам либо агра. Потому что я в агра как бы не особо верю, но... Ладно, кстати, я даже никого продавать не буду, потому что у меня есть супер магическая перчатка, которая взяла и схавала вражеский суммон. А, соответственно, это импакт для меня. Правильно? Правильно. Ребят, берите перчатку, не стесняйтесь, юзайте эту перчатку на 150%. Так, ну пока что у меня старт более-менее неплохой. Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу. Возьму уровень и все предметы перекину сейчас в банши. Хотя там у меня Абаддон стырил перевоплощение в волка. В принципе, неплохо, но такое. Так, тиники там двузвездочные уже. Посмотрим, что у меня стырит банши. Так, клевер не хочу. Я возьму плюс 300 хп. Плюс 300 хп мне подойдет. Плюс 300 хп мне подойдет. Во-первых, будет хорошо, что я смогу сумочки там тырить. И я все-таки поставлю баф нежити изначально. Все-таки минус 20% хп от максимального здоровья. Это нормально. Это довольно-таки хороший, сильный дебаф. Короче, будем творить сегодня контент. И, ребят, у меня есть сразу к вам предложение. Если вы хотите увидеть в моем исполнении Dragon Knight трехзвездочного, либо... Короче, просто Dragon Knight в моем исполнении... Обалдеть, как идет. Если вы хотите увидеть, соответственно, в моем исполнении Dragon Knight, то вы знаете, что делать. 50 лайков, и я, соответственно, буду реализовывать Dragon Knight. Все. Мы с вами договорились, я жду 50 лайков, и, соответственно, я буду целенаправленно записывать Dragon Knight. Все, работаем. Работаем с вами по такому принципу. И, ребята, я хочу напомнить, что у моего канала есть телеграм-канал, в котором я пишу информацию по игре, веду свой небольшой личный блог. Также у меня там есть чат комьюнити. И там я, соответственно, пишу, когда стримы, все такое. А еще, там нет никакого спама. Поэтому, если вы переживаете, что будет какой-то спам, либо что-то еще, нет. Там не будет его. Я там максимально взаимодействую со своей аудиторией, поэтому не стесняйтесь, присоединяйтесь, вместе все-таки веселее. Со старта Абаддон двузвездочный, на самом деле, это очень хорошая фигура. Прям шикарная фигура. Мне пока что все нравится. Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу. И я возьму уровень, чтобы у меня был 5. Может, что-то хорошенькое придет. Есть Мамора, Паджик пришел. Но я, наверное, поставлю баф чернокнижников. Что-то как-то баф чернокнижников мне нравится. 20% от хила, я думаю, лишним не будет. Хочется, конечно, чтобы у меня гоблин-убийца заобузил монетку, чтобы получить максимум.
Щит 8 секунд, 350. И, кстати, Тиника способность стырил второго уровня. Отлично. Мне нравится. Такой расклад меня устраивает. Такой расклад меня еще и как устраивает. Куда мне Вингу поставить, чтобы она свапала персонажей, а? Вот куда? Ну, я так там понимаю, там ребятки будут тоже такие довольно-таки жесткие, которые, ну, нормально расскажут мне, где раки зимуют. Главное, чтобы у меня сейчас гоблин-убийца смог забузить свою монетку, и пришел еще один гоблин-убийца. И я его апнул по уровню. Так вот, я там начал говорить вначале о том, что играть на нежити вообще это жесткого не мета. Почему? Потому что есть множество билдов, которые контрят просто вдоль и поперек эту нежить от А до Я. Ну, например, те же самые инсектоиды. Вообще в нулину контрят нежить. И ты на нежити ничего не сможешь сделать, если не найдешь себе лича в 2 звезды с аганимом, с призмой, с посохом 3-го тира и желательно с рефрешером еще сверху. Ну, либо же хотя бы не рефрешер, а драконий рог. Чтобы драконий рог у тебя сразу инкастово закастовал чайник. Только в таком случае ты можешь спокойно играть через лича на нежити. Боже, как мне хорошо и тут. У меня на самом деле уже есть фуловая нежить как бы со старта, но... Смогу ли я... Не, я, по-моему, не смогу выйти. Не смогу. Как бы мне не хотелось... Ну, как фуловая нежить? 6 нежить я могу поставить уже, но... Я не поставлю. Насколько импактово сейчас Тракса? Может, все-таки нюк от Винги оставить? Как-никак это 100 магического дамага. Не знаю, там, кстати, 3 типа играет на лустрике. Меня это устраивает. Жалко, здесь нету хаотичного договора. Было бы прикольно. Было бы прикольно, если был бы хаотичный договор. Не знаю, получится ли у меня сыграть на нежити или нет. Ну, короче, если получится сыграть на нежити, вы увидите контент. Если же не получится, то, соответственно, вы не увидите этот контент. Реликвии здесь классные. Здесь и Мамор. Боже, как мне хорошо идут. Как же мне хорошо идет нежить. Нереально хорошо идет нежить. Вы просто посмотрите на это. Обалдеть. Я, короче, поставлю 2 банш, потому что... Ну, потому что они мне больше нравятся. Все-таки это нюк, магический урон, все такое. Так вот, нежить контрят инсектоиды, звери, могут даже маги законтрить. Вот этот вот имбалансный, точнее, балансный антимаг. Манки Кин может спокойно законтрить. И когда вы играете на нежити в целом, то там тоже вас может спокойно законтрить один магический такой персонаж под названием антимаг. Антимаг может вообще спокойно законтрить, потому что у нежити в основном все с маной, а соответственно для антимага это вкусная булочка, которую он просто взрывать будет вдоль и поперек. Да, все зависит, конечно, от предметов, но все-таки антимаг один может спокойно законтрить всю синергию нежити. Вот спокойно, на одном дыхании. Поэтому такое себе. Ладно. Ладно. Не знаю, честно, я не хочу пытаться играть через мету. Я не хочу играть через Манки Кинга. Я, наверное, его продам и выйду в бабки. Или пусть стоит, мало ли мне придет сейчас Мамора, я в Мамора его закину и сделаю его под нежитью. А? Ладно, шучу. Если мне придет Мамора, то я лучше сделаю его через гритеров. А там посмотрим. Это на самом деле я не особо уверен. Мне бы банш сейчас 2 звезды. Там мне бы в целом парочку юнитов бы в 2 звезды. Либо же одного антимага в 2 звезды. И вообще было бы шикарно. У меня был бы идеальный старт, на котором можно было бы катать и катать, катать и катать. Но хочется контент. Хочется контентика. Так, Дискорд упал. На самом деле хороший предмет. Дискорд этот паджик решил продать. Так, это все хрень. Короче, беру кабанчиков. Беру кабанчиков, вот так вот делаю. Юзаю. Все, отлично. Забузить его успел. И знаете, что я, наверное, сделаю? Я, наверное, сделаю следующим образом. Я вот так вот все распродам. И буду выходить максимально в инкам, максимально в уровень. И максимально сделаю так, чтобы мне кабанчики повысились до 10 монет, чтобы максимально быстро выйти в 10 и на 10 уже начать ролиться. Будем, короче, играть все-таки на... Короче, ребята, все, я решил. Будем играть на контент, будем реализовывать лича. Поэтому что? Правильно, погнали. Погнали, будем реализовывать лича на 150%. Хотя на самом деле, ну серьезно. Короче, если получится и вы увидите этот ролик, то вы увидите максимум импакта от нежити. И я надеюсь, что эта каточка будет максимально показательная, где меня антимаг в одно лицо просто взорвет. Либо же,
Ну, на самом деле, тут палка о двух концах, понимаете? Либо же у меня будет все хорошо, все отлично, все прекрасно, и я смогу как через магический билд поиграть, так и через физический билд. Но играть через физический билд, через Траксу, ну, я думаю, вы сами прекрасно понимаете, что через Траксу особо можно и не поиграть. Может не получиться в тупую поиграть через Траксу. Я поэтому, наверное, более, скажем так, уверенный билд возьму на нежити. Это через Лича. Наверное. А там, как игра уже покажет. Может, у меня вообще тут нежити не будет, кто знает. Может, я сейчас базарю за нежить, а потом у меня нежити так оп, и резко испарились. Но, судя по тому, что здесь будут воины, то мне плевать. Я, наверное, через Лича все-таки буду, потому что Тракса не вывезет воинов. А Лич может спокойно вывести. Самое главное, чтобы мне немножечко, так вот, тюточку, на полшишечки повезло с предметами. Повезет с предметами, будет все круто, прекрасно. Я просто возьму темпом, я возьму, соответственно, напором, грубо говоря. Кстати, можно будет поиграть еще и через Муэрту. Почему говорю, что можно поиграть через Муэрту? Смотрите, когда Муэрта перевоплощается, у нее магический урон с руки становится. Но, когда она не перевоплощается, у нее, соответственно, физический урон. Но, так как Муэрту поднерфили довольно-таки жестко, может и получиться. Вот, допустим, один Хускар меня сейчас просто берет и напрягает. Но у меня уже 50 монет. Кабанчики потихонечку растут. Я, в принципе, доволен. Дезнаться. Интересно, что у тебя там в меморе? Ну, потом посмотрим. Как мы можем... Мы можем, в принципе, реально сделать Лича, сделать Зевса. А потом, если что... Ну да, наверное, Зевса я все-таки буду брать в свой билд, потому что вдруг чего, если нежить тащить не будет, можно будет перестроиться в богов. Можно будет. Чисто так, ну, think about. Надо немного продумывать свои ходы, свои действия. Но через физический билд, в принципе, прикольно поиграть. Ну, блин, ну, Траксана слабая, а Муэрту довольно-таки легко законтрить, потому что будет хоть один Дум, все, минус Муэрта. И у Муэрта не будет такого лютого нюка. Короче, слишком много надо будет предметов для этой Муэрты. Выйду немного из инкама, куплю Абадона. Может, повезет, я Абадона в 3 звезды соберу. Так, ну кабанчики потихонечку апаются, неплохо, пойдет. 2-3 монетки. Что-то как-то тяжело. У меня, если что, один кабанчик всего лишь за 5 монет. Все остальные у меня кабанчики... Вот 3 кабанчики за 4 монетки. Вот еще один кабанчик за 4 монетки. А остальные 2-3 монетки. Да. Что-то как-то моя свиноферма туго растет. Очень туго. Я рассчитывал как-то, ну, получше эффект найти. Ладно. Ладно, черт с ним. Через Банши 100% играть нет смысла. У Банши слишком размазанный урон. Ну, это забейте. У Банши слишком размазанный урон. Слишком. Хотя, помню, раньше можно было играть спокойно через Банши. Но тоже была такая тема, что тебя тупо один Джаггернаут душит. Один. Снайпер там слишком лютый. Слишком душный снайпер. Но я на самом деле... Сюда эту прикормку. Сюда эту прикормку, я сказал. Сейчас надо посмотреть, может у меня Банши хорошую способность стырит, а? Кстати, я последним временем стал все свои фигуры закидывать в левый нижний угол. Вот таким вот образом. Миличные герои, соответственно, поближе к углу, а дальнего боя героя, соответственно, на вторую и третью линию. И, если честно, я так подметил, что намного чаще прыгают они именно за спину таким образом. Вот смотрите, сейчас попробую. Забудьте все, что я говорил. Забудьте все, что я говорил. План был надежный, как швейцарские часы. Но что-то пошло не по плану. Да. Еще одна капля. Но я не хочу каплю. Лучше бы я взял каплю. Лучше бы я взял каплю. Черт меня дернул рандомную шмотку. Надо было довериться своей интуиции и брать каплю. И закидывать эту каплю в Абадона. А так мне бесполезная брошка упала. А ролить предметы я сейчас не хочу, потому что на 20-м раунде мне может упасть мастерская бума. И на мастерской буме я, соответственно,
смогу подняться. Подняться по лестнице, по карьерной лестнице. Так. Ну, я надеюсь, что мне Лич ранее придет 2 звезды, и мы будем творить чудеса. Я думаю, они будут все в шоке, если у меня, конечно, получится все. Но... Тьфу-тьфу-тьфу. Я знаю свою удачу. Сейчас мне либо болтов полный рот напихают, либо же будет контент, но что-то все равно пойдет не так. Что-то по-любому пойдет не так. Ага. Оу май. Блин. Блинский. Можно поставить... Ладно, короче, 2 кабанчиков продам и сделаю вот таким вот образом. Сделаю нежить. 6 нежити. Минус 60% от максимального здоровья. Это то, что доктор прописал. Ой, 60%. Минус 40% максимального здоровья. 60% сказал. Молодец. Так, у чувака винстрик. Я, наверное, его не смогу продамажить. Там слишком лютый хускар. Плюс я магическим уроном сейчас бью. Да, скорее всего, у меня не получится ничего. Или... Крест стырил. Винстрик, давай сюда. Эх, молодец, просто какая ты сладкая булочка. Как же мне сейчас нежить начала идти. И вот что делать? Я не хочу продавать некоторые фигуры. Ладно, вот так вот поступим. 3 кабанчика продал. Хоть я их заранее продал. Но мне не оставили выбора, понимаете? Слишком хорошие фигуры мне идут. А я не хочу эти хорошие фигуры скипать. Можно было бы, конечно, поступить следующим образом. Оставить просто банши в 2 звезды и Абаддона в 2 звезды. И остальные просто распродавать. Но Абаддон в 3 звезды неплохой. И банши, в принципе, тоже в 3 звезды будет неплохая. А нежи жрец, это нежи жрец в 3 звезды тоже классно. Зомбарик там нормально наваливает. Бьет чистым уроном, максимально хп понижает и все такое. В принципе, нормас. Сюда. И что делать? Ну, 8 я взял. Окей. Ладно, Венка, иди погуляй. Иди погуляй. Я тебя считаю менее импактовый, но у меня сейчас сильный билд. Очень сильный билд. У меня сейчас 7 нежити, 2 чернокнижника и 3 охотника. На секундочку. На самом деле, я буду, наверное, играть все-таки через магический прокат, потому что через Муэрту играть такое себе. Муэрту надо ранее в 3 звезды, тогда я смогу на темпе душить. Тень покупать я не буду, это чисто танк. Это чисто танк. Ну, сейчас, может, кабанчики у меня монеточки принесут. Давай, 9 кабанчик на плюс 9. Давай на плюс 10. Ну, давай уже, ну. Хватит там драться, ребята, ну-ка. Дайте мне продать кабанчиков уже за по 10 монет. Пока на них цена хорошая. Уф, хорош. Ладно. У меня всего лишь 1 кабанчик вырос. Ну ладно, может сейчас на следующем раунде у меня 1 кабанчик еще вырастет, потому что все остальные кабанчики у меня по 8 монет. 3 кабана по 8 и 1 кабан по 9. Прям как цену на рынке озвучил. На самом деле у меня банши стырила такую себе способность. Там еще и бог-жрец собирается, еще и сумон собирается зверей. Ого! А я могу на темпе это не вытащить. Но нежить, кстати, мне хорошо идет. Реально хорошо идет. Так, мастерская бума. Я возьму мастерскую бума, хотя на самом деле мог взять... Мог взять Мамору, и если бы мне легендарная фигура пришла...
то я бы легендарную фигуру бы закинул, и было бы все хорошо. Прикиньте, у меня один кабанчик апнулся, и остальные не апнулись. Спасибо. Мне просто нужны предметы третьего тира. Мне нужен предмет третьего тира — это посох. Мне нужен предмет третьего тира — это призма. И мне желательно предмет третьего тира — это драконий рог. То есть мне целых 3 предмета надо из третьего тира. На секундочку. 9 эльфов. Ну, там антимаг. Там просто из-за того, что антимаг, он душит. Ой, бог-орк. Как я не хочу этого бога-орка. Там потому что если чел будет с хорошими предметами через Джаггернаута, он меня задушит. Единственный момент, как я его смогу задушить, это ранний лич в 2 звезды и хорошие предметы. Если на 25-м раунде я получу себе посох третьего тира плюс призму, и у меня будет лич в 2 звезды, то будет все прекрасно, все замечательно, и я буду рвать и метать. Но, если я этого не получу, то будет такой Пикачу, что ну его... Ну, то сейчас один антимаг меня тупо будет рвать. Смотрите, один антимаг в 1 звезду импакта больше, чем все мои фигуры, да? Или нет? Или я еще и затащу? Не, на самом деле баф чернокнижников очень жестко роляет. Нормально такое количество хп сэкономил. Ну вот смотрите, лич в 2 звезды даже здесь мне хорошо поможет. Вот этот весь спам, который происходит с иллюзией, для лича это просто будет сказка. Кстати, винстрик. Давай сюда. Давай сюда, мой винстрик. И еще один. Ого, а там зверь жесткий. А попа-бобо будет от такого зверя. А 9 нежити поставить не могу. Пу-пу-пу. Так. О, 3 кабанчика, 30 монет. Сюда. Одного кабанчика подождем. И в уровень идем. Хорошо. Делаем красиво. Ранее 10 берем и на 10 начинаем ролиться. Ну как ты инвокера нашел на 9 уровне, 2 звезды, полностью сролив все свои деньги? Я не то чтобы в шоке. Я в жесть каком шоке. Но на самом деле я больше всего опасаюсь это вот этого бога-орка. Кстати, Дум обалденно прилетел. Я не знаю, каким образом Дум кидается, но прилететь в Траксу, у которой даже нет активных способностей, по-моему, это next level play. Вам не кажется? Вам не кажется? Больно. Минус 11. Это больно. В самом деле я выбрал жесткую стратегию. Очень жесткую. Если так и дальше пойдет... Ладно. Ладно. Предмет, конечно... Ой, предмет. Способность стырил максимально дерьмовую. Ладно, вся надежда на лича. Вся надежда на лича и хорошие предметы. Если ни того, ни того не будет. Уедем в next lobby. Чё поделать? Плюс 1 монетка с перчатки. Хорош. Не, ну пока что нормально. Тьфу-тьфу-тьфу, пока нормально. Было бы у меня уже 9 нежити, я бы уже много сносил в табло. Там бы реально такое нормальное таблет отрывало. По 20, по 30 бы отрывало. И даже больше. Антимаг это круто. Так. Ага. Так, 9 нежити у меня есть, и я вот так вот хочу антимага поставить. Хотя не, ну его баню этого антимага. Типа круто поставить антимага, но... Оу май. Оу май. А можно теперь лича в 2 звезды? По Бэрику так. Хочу лича в 2 звезды. Бога-орка я не затащу, скорее всего. Не, может быть и затащу, но что-то я слабенько в это верю. Там уже сайленсы полетели. О, хорошо, арканцы. Так, я сейчас сразу предмет рольну. Ну, драконий рог мне нужен. Ну да, тут мне, видите, бог-жрец просто пересумонил. Без лича я не смогу поиграть на своей задумке.
Вообще не смогу поиграть без лича. Способность жрицы стырил, кстати. Кристалл Геральда. Очень импактовый предмет. Рекомендую всем. Не, нет. Только не крутилочка. Дай бог, тебе с предметами повезет. Дай бог. Дай бог тебе повезет с предметами, и все будет отлично. Не, кстати, на самом деле, хил жрицы нормально так зарешал. Спел призм, это круто. Это очень круто. Так, с двумя предметами мне более-менее повезло. Теперь мне нужен посох третьего тира. Я надеюсь, что я его найду довольно-таки быстро. Посох третьего тира, кровь из носа необходим. И я сейчас поставлю себе немного баф магов, чтобы порезать магическое сопротивление. Чуток. Чуток так. 40% магического сопротивления — это то, что доктор прописал. Я все равно играю через лича. Правда, максимально плевать будет Джаггернауту, который полностью эвейдить будет весь мой контроль. Но, в принципе, плевать плюс плевать, правильно? Я, наверное, кстати, вот так вот некра поставлю. Некр мне больше нужен. Это баф чернокнижников, это отхил, это все вот это вот. Все в этом роде. Не знаю, как-то так расстановку сделаю. Вот так. И, пожалуйста. Бог рандома. Я знаю, ты меня любишь. Сделай доброе дело. После третьего тира. Два Джаггернаута 3 звезд. А у меня посоха третьего тира нету. У меня и так лич в одну звезду. Мог бы хотя бы и после третьего тира мне подогнать. По-братски. Бог рандома. Боги-жрецы. Но у меня, в принципе, лич... Не, на самом деле, лич первого уровня довольно-таки слаб, особенно когда у меня нету посоха третьего тира. 2700 урона. Да, там 2 чайника летит, но там мало отскоков. И из-за того, что мало отскоков, я думаю, сами прекрасно понимаете, что это. Минус бог-жрец, отлично. Надо будет ролить сейчас предмет пытаться. Так, усиление на месте. Я думаю, охотников скипнуть. Типа, охотники не настолько важны. Так, отлично, посох третьего тира есть. Мне теперь самое главное сейчас найти огним 5-го тира и найти лича в 2 звезды. Никс, кстати, хороший персонаж. Я, наверное, вместо Муэрты поставлю. Все-таки, как-никак, если Ник закастует свои карапасы, и в эти карапасы прилетит какой-то огромный нюк, то он сдохнет. Тот чувак, который кинул в меня огромный нюк. Короче, полезный перс. Ладно, пусть котел. Хотя... Звери. Ну вот, кстати, о, какой там огромный зверь. Пожалуйста, не приходи ко мне сейчас. Мне нужен лич 2 звезды. Один лич нужен. Либо яйцо, либо лич. Можно и то, и то. Лич 2 звезды как минимум нужен. Я не смогу этого зверя пока что тащить, если у меня будет лич в 1 звезду. Надо лич как минимум в 2 звезды. Тогда у меня будет урон, тогда у меня будет все. Отцепись, антимаг. Пожалуйста, не трогай меня. Чисто 5500 урона, ну... Тварь редкостная. Минус 25 молодому, хорошо. Хорошо. Спектра, отлично, пойдет. На самом деле Спектра юзлес персонаж. Ну, как бы мне не хотелось наговаривать, но в действительности Спектра это юзлес персонаж. Юзлес персонаж, потому что когда она закастует свою способность, то половина вот этих вот суммонов со Спектры, они все пропадут. Боже, какой там Джаггер. Зверь, вынеси, пожалуйста, вот этих богоорков, и мы с тобой тет-а-тет останемся, поговорим, и там мы уже решим, кто из нас сильнее. Ты, либо я.
Так, это у нас охотничек. Но охотничка, я думаю, порву. Ну, сейчас, кстати, половина иллюзии осталась у спектры. Прикол. -2. Отлично. Кстати, брошка второго тира тоже классно. Там чел на зверях вынес одного. Это хорошо. Мне бы теперь только... Пожалуйста, дай мне лича. Либо яйцо. Дай улучшение. Пожалуйста. Ну, улучшение дай. Дай улучшение. О, Зевс. Вместо котла поставлю. Пригодится. Да. А вот теперь дело пойдет как по маслу. Дорогие мои друзья, готовьтесь. Дальше будем потихонечку улучшать вот эти вот мейновые фигуры Абадона, Зомбаря, Банши. На самом деле мне только Аганима не хватает для полного комплекта, для полного счастья, и все, и будет кайфули. Все, поехал, поехал, поехал. Хоть там и щит 5-го тира, но я думаю, ему это не поможет. Я думаю, это конечное. Какая за красота. Как это красиво. Единственное, что мне нужен Аганим. С Аганимом будет все хорошо. А знаете, что сейчас будет за прикол? Если ко мне придет этот зверь, я этого зверя в порошок сотру без шансов. Но я зверь это сотру в порошок. А что мне делать с богоорком? Вопросик, а что мне делать с богоорком? Как мне его бить? Хм. Молюсь всем богам сейчас, чтобы бога-орку пришел зверь, и зверь этого бога-орка выкинул. Молюсь всем богам сейчас. Пожалуйста. Я тебя прошу, сделай, как я говорю. Бог-орк против зверя, и зверь тебя выкидывает. Пожалуйста. И все будет хорошо. Хорошо? Договорились? Не знаю, можешь попробовать зарандомить реликвию? Хотя нет, косу возьму. Косу возьму, там у чувака 8 винстрик. Может фартанет. Аганимчик может попробовать найти. Но зверя я... На самом деле я зверя вообще не боюсь. Я боюсь вот этого вот молодого. Аганим. Что возьмешь? Интересненько. Так. Я думаю, все-таки стоит рискнуть. Ладно, возьму Хекс. Хекс тоже хороший предмет. Притом у меня сейчас будет 2 Хекса прилетать. Из-за того, что у меня есть спел призм, у меня будет 2 Хекса прилетать. Ну не... Ну... Сейчас будет обидное топ-2. Проверяйте. Я включаю свои экстрасенсорные способности, и сейчас будет максимально обидное топ-2. Ну, и как я сказал, я зверя вынес без шансов. Сколько минус? Минус 42. Вкусно. Приятно. Добротно. А бога-орка я не смогу не вынести, да? Ну, вы просто посмотрите, сколько... Ой. Стоит ли мне что-то вот говорить? Не, я, конечно, ему легкую победу не дам. Даже пусть не рассчитывают. Мы будем сидеть с ним до конца. Может, мне фартанет, там Хекс прилетит, я его за Хекс вынесу. Может быть. Все может быть. Но на нежити я точно его не вынесу. Нежить надо распродавать. Надо богов ставить. Богов думай, и дай бог, чтобы там и Дум закастился как надо, и Хекс прилетел в Джаггера, и будет все хорошо. Но просто у него есть щит 5-го тира. Вы, я думаю, сами прекрасно понимаете, что он может спокойно меня как бы законтрить. Но я, наверное, буду пытаться все-таки до конца играть. А что делать еще? Что, легкую победу ему отдавать? Нет, я не хочу. Фулгорн, может, даже поставлю. Может быть, фартанет. О, чел уже пишет. Привет, YouTube. И Хекс полетел не в того, в кого надо.
Пупуру. Пупуру. И чтобы вы понимали, вот этот вот суммон от инвокера, он не уменьшает броню. Это самое обидное. Потому что у него полный неуяз ко всем дебафам. Не знаю, может реально фортанет Аганим прилетит. Я не знаю. Возьму волшебную палочку Гарри Поттера, может мне фортанет, и он будет улетать от крутилки Джаггером. Гримтач поставлю. На самом деле, я даже если жрецов соберу, то чел там все равно меня переиграть может. Я просто не соберу себе жрецов, которые смогут под контроль взять Джаггернаута. Вряд ли мне... Хотя не, Орк-жрец не сможет его взять, он же 7 монет стоит, этот Джаггер. Вот так вот. Жизнь магов, когда едет Джаггернаут. Кратко, без смс и регистраций. А, не, 6 монет, кстати, стоит. Да не, я не успею собрать орка-жреца. При том всем, что у него тоже есть орк-жрец. И не факт, что мой орк-жрец будет конкретно брать Джаггера под контроль. Вот если бы я собрал жрицу в 3 звезды, жрицу бога, вот тогда да. Тогда шансов того, чтобы я взял под контроль Джаггернаута, было бы намного больше. Тогда да. Тогда в действительности было бы шансов намного больше. А антимага нет смысла такого ставить. Тот Джаггернаут меня просто перекрутит в легкую. Духов тоже нет смысла ставить. О! А, ну... Чтобы вы понимали, все чайники, которые только что прилетели в Джаггернаута, он все их отразил моего лича. Да, нимбовый щит. Ладно, что ж. Делаем красиво. Без боя не сдаемся. Без боя не сдаемся. Может, что-то сейчас еще придумаю. Я на самом деле не знаю, что придумать. Тут только все зависит от того, придет ли Дум в Джаггера. И не отразится ли это Дум моего Дума. Если не отразится Дум моего Дума, то шанс на то, что его выиграю, есть. Единственное, что меня бесит нереально этот щит 5-го тира, потому что он возвращает... Ну, сами видите. Спасибо, Рубик, что ты пришел. Я, кстати, Леона поставлю. Может, Леон сможет ману стырить у Джаггернаута, и Джаггернаут не будет крутиться, а в это время прилетит нюк. Я не знаю. Может, кстати, можно попробовать Зевса. Может, Зевс со старта его ваншотнет. Хотя какой там... Смотрите, ребят. Давайте поспорим. Давайте с вами поспорим. Что сейчас мой Зевс, он не ваншотнет Джаггернаута. Даже если тот не будет крутиться со старта. Потому что что? Потому что Зевс будет кастовать свою ультуху куда угодно, но не в Джаггернаута. Ну и мне для того, чтобы его ваншотнуть, мне надо Аганим. Аганим нужен. Хочу этого или нет. Да, о, спел призм еще один. В думчика закину пока что. Может так получится Дум двойной кастовать. О, рефреш. Боже, какие все полезные предметы мне сейчас упали. Еще и... Ай-яй-яй. Я не знаю.
Вся надежда сейчас на Doom, и вся надежда сейчас... Не знаю, я, наверное, попробую Аганим рольнуть, но сейчас после нескольких раундов. Инвокер. Так, яичко в Зевса полетит. Так, какой смысл от этого хана? Леший. О, кстати. 6 богов, может, попробую поставить. Может, что-то получше будет. Сейчас Зевса хочу попробовать закерить. А ну, давай, Зевс, ваншот. Молю, Зевс. Серьезно? Ты сейчас рофлишь надо мной? Если что, мой Зевс только что себя сам ваншотом, потому что он кинул ульту в Джаггернаута, и Джаггернаут отразил щитом 5-го тира ульту, и я сдох. Неимбовый щит. Пум-прум. Пум-прум. Не, на самом деле, вот этот вот щит 5-го тира, они слишком его имбовым сделали. Но, давайте будем говорить откровенно честными. Когда вы берете щит 5-го тира, то в нужный момент щит 5-го тира возвращать урон не будет. Зато у противника будет 100% юзаться щит 5-го тира тогда, когда ему нужно. Закон подлости. Закон подлости во всей красе. Ты сейчас стримишь прямо сейчас? Нет, я сейчас не стримлю прямо сейчас. Чел, я не знаю, либо он ЧСВ сейчас проявляет, либо что. Ну, типа, я вынес зверя, который зверь выносил его. Ну, ладно. Ладно. Просто несколько раз щит вернул меня только что. Ладно, рискуем, плевать. Я рефрешер скипну, потому что у меня есть 4 бога. Стоит ли мне что-то еще сказать? Нет. Nope. Нет смысла. Вы, я думаю, сами прекрасно понимаете. Все и без меня. Ай-яй-яй. Ну ладно, ладно. Что ж, борьба окончена сейчас будет. Но согласитесь, это красивая каточка. Я боролся до конца. Я боролся как лев до конца. Дум летит куда угодно, но не туда, куда надо. At default. А я не понял, еще 2 щита 5-го тира? Скилл. Скилл. Не, ну я должен отдать должное. Это красивая катка. Богу-орку фартануло, что я вынес зверя. Фартануло. Эх, не дал мне на контент показать Лича. Вот не дал мне на контент показать Лича со своим вот этим дурацким Джаггером с вечной крутилкой. Ему еще, прикиньте, 2 щита упало. 2 щита упало. Обалдеть. Ну, добавить мне особо нечего, ребят. Как я и говорил, что нежить легко контрить. А еще легче контрить магический билд, потому что магический билд может законтрить очень много. Вот. Очень много синергии, очень много сборок, очень много предметов. Короче, очень много чего может против магического билда работать. Ладно. Ладно. Ладно, что ж. Что думаете по поводу этой катки, вы напишите в комментариях. А также, ребят, не забудьте поддержать меня своим лайком, потому что чем больше лайков, тем, соответственно, лучше. Я хочу напомнить, 50 лайков, и я буду реализовывать Dragon Knight. Кто не подписан, меня тоже подписываемся, потому что цель у меня 5000 подписчиков, а губа не дура, и до миллиона недалеко. Также у меня есть телеграм-канал, закреплен в описании под видео, в комментариях под видео, и на экране у вас появится QR-код. Всем спасибо за просмотр, и всем удачи!